Судом Запорожского района будет рассматриваться гражданское дело по иску прокурора Запорожского района в интересах Сукхимовича Кантоновича Якова Васильевича о взыскании счета. Сегодня у нас предварительное судебное заседание по настоящему гражданскому делу. В судебное заседание вызывались прокурор, значит, присутствует также представитель Сукхимовича, представитель СТА присутствует. Пожалуйста, назовите свое фамилию и отчество. Предоставьте, пожалуйста, суду доверенность. Доверенность оформлена надлежащим образом, полномочия проверены. Также в судебное заседание вызывался ответчик Антонович Яков Васильевич. Прибыл? Да. Хорошо, назовите, пожалуйста, еще раз фамилию, имя, отчество. Антонович Яков Васильевич. Назовите, пожалуйста, дату рождения. 22 ноября 1997 года. Назовите, пожалуйста, где вы родились? В городе Бресте. Так, скажите, пожалуйста, вы гражданин Республики Беларусь? Да. Где проживаете фактически? Город Брест, улица Машенского, дом 90, квартира 56. Семейное положение образования? Холост. Образование среднеспециальное. Среднеспециальное. Скажите, пожалуйста, Яков Васильевич, вы копию искового заявления получили? Копия? Да. Получили. Какого числа вспомните? 16 числа. Хорошо. Учините, пожалуйста, в этом подпись вот здесь на оригинале искового заявления. Сейчас на секретарь передаст. Какого числа вы получили? 26 10 2015 года. 26 10? Да. И на шипах подпись поменяется. Хорошо, подскажите, пожалуйста. Значит, прокурором у нас является помощник прокурора Запорожского района Александровна Александровна. Настоящее гражданское дело будет рассматривать суд в составе судья Луба Наталья Евгеньевна с участием секретаря Беляк Марины Николаевны. Скажите, пожалуйста, стороны отвода суда имеются? Нет. Нет. Хорошо. Суд разъясняет вам ваши процессуальные права и обязанности. Вы имеете право знакомиться с материалами дела, делать выписки из них, имеете право заявлять отводы ходатайств, предоставлять доказательства, участвовать в их исследовании. Значит, ваши процессуальные права и обязанности предусмотрены в предварительном судебном заседании, предусмотрены статьей 56 Гражданского процессуального кодекса. При этом суд предоставляет представителю истца и ответчику ознакомиться с процессуальными правами и обязанностями, предусмотренными в письменном виде. Пожалуйста, ознакомьтесь и подпишите, в связи с чем суд объявляет перерыв в судебном заседании на 30 минут. То есть предоставляет время ознакомиться и подписать. Наше судебное заседание перерыв 30 минут. Это плохо, зачем он нам нужен? Естественно, ознакомитесь, почитайте, потом будете все эти знаки заполнить. Там по ходу будет видеть. Так, а где тут пауза? Я не помню. Я понял. Вот, не, это стоп. Уточняющий вопрос у нас
Яков Васильевич, вы на оригинале искового заявления, которое находится в деле, учинили запись о том, что вы копию искового заявления получили 26 октября 2019 года. Это позавчера. 26 октября. Сейчас, секундочку. Уточните. Ой, 16-го, извиняюсь. Вот, давайте тогда, пожалуйста, вы исправьте и напишите, что исправлено на будет. Хорошо? Я запутался в числах. Здесь есть 13, 16. Ничего не пишите, исправлено верить. Исправлено верить. Подпись. Верить. Замок и верить. Подпись. Хорошо. Скажите, пожалуйста, вы ознакомились с правами и обязанностями, которые в письменной форме представлены были? Ознакомились. Тогда суд еще раз разъясняет процессуальные права и обязанности, предусмотренные статьей 56 Гражданского процессуального кодекса. Значит, каким образом юридически заинтересованные в исходе дела лица имеют право подавать заявление, знакомиться с материалами дела, делать выписки из них, снимать копии представленных документов, заявлять отводы, представлять доказательства, участвовать в их исследовании. Также имеют право задавать вопросы другим участникам судебного заседания, заявлять ходатайства, давать устные письменные объяснения суду, представлять свои доводы, соображения, возражать против ходатайств, доводов, соображений иных лиц. Также имеют право обжаловать судебное постановление. Что касается обязанностей, юридически заинтересованные в исходе дела лица обязаны выполнять законные требования суда, являться в суд по вызову, в случае невозможности явки обязаны сообщить суду о причинах таковой. Скажите, пожалуйста, процессуальные права и обязанности понятны участникам судебного заседания представителей истца? Понятно, ответчику, понятно, процессуальные права и обязанности. Хорошо, скажите, вы уже пояснили, отвода суду не имеется, правильно суд понимает? Скажите, пожалуйста, имеются ли у сторон ходатайства? Пожалуйста, представитель истца. Ходатайство не имеется на данной стадии. У прокурора не имеется. Пожалуйста, ответчик, имеется ли у вас какие-то ходатайства? Слушаем вас, пожалуйста. Так. Первое. Прошу предоставить мне возможность ознакомиться с материалами уголовного гражданского дела, по которому я являюсь ответчиком, с использованием фотосъемки сегодня после заседания. После заседания. Второе. Прошу разрешить мне ведение аудио и видео записи судебного заседания. И третье. Прошу истребовать у Супруневича должностную инструкцию ветфельдшера, подписанную мной, и также отчет рабочего времени за август и сентябрь месяц 2019 года относительно меня. Хорошо, ответчик. Давайте тогда таким образом организационные моменты решим. Давайте по одному ходатайству. Вы заявляете ходатайство, и мы уточняем мнение сторон, и суд тогда выносит определение. Первое ходатайство у вас о чем? Прошу истребовать у Супруневича должностную инструкцию ветеринарного фельдшера, подписанную мной, и также отчет рабочего времени за август и сентябрь месяц 2019 года относительно меня. Хорошо. Суд уточняет мнение сторон относительно заявленного ходатайства. Пожалуйста, представитель истца. Также учет рабочего времени является документом строгой отчетности, он не хранится. По поводу должностной инструкции, пожалуйста, под роспись приезжайте к Ильичу, мы выдадим. Мнение какого? Насколько я помню, должностная инструкция имеется. Имеется должностная инструкция. И там очень много подписей, это не у вас, но вы можете ознакомиться, посмотреть. Также учет рабочего времени. А в связи с чем, скажите, вы хотите его? Скажем так, есть несостыковочки по контракту, и, возможно, это не поможет. То есть этот период, когда события, которых идет рассмотрение в суде, вы должны проверить на работе? Воскресенье в день смерти животного, а именно в день, когда она начала телиться и последующей смерти, по контракту у меня должен стоять выходной.
Ну, я полагаю, что это ходатайство подлежит удовлетворению, поскольку мы имеем отношение. Хорошо. Суд совещательной комиссии определил удовлетворить данное ходатайство ответчика. При этом разъясняет ответчику о том, что копия должностной инструкции имеется материала дела, когда вы будете знакомиться, вы вправе увидеть все и ознакомиться с данным документом и истребовать указанные вами документы из суд Хмельничи. Пожалуйста, следующее ваше ходатайство. Прошу разрешить мне вести аудио и видеосъемку судебного заседания. Мнение других участников судебного заседания, пожалуйста, представитель истца. Я не возражаю, чтобы потом никаких моих личных данных, которые нарушают право на личную жизнь, не было опубликовано. Так как мы в судебном заседании называем полное фамилия, имя, отчество, паспортные данные и все остальное. Я полагаю, что запись возможно, конечно, а видео считаю, что не Хорошо, пожалуйста, присаживайтесь. Суд совещательной комиссии, выслушав мнение всех участников судебного заседания, совещательной комиссии определил отказать в удовлетворении ходатайства ответчику ведения видеосъемки. Пожалуйста, аудиозапись ведите. Пожалуйста, суд не возражает. Хорошо. И третье – это предоставить мне материал. Прошу предоставить мне возможность ознакомиться с материалами гражданского дела, по которому я являюсь ответчиком, с использованием фотосъемки сегодня после заседания. Мнение сторон, мнение участника, пожалуйста, представитель истца. Не возражаем. Я тоже полагаю, что Значит, выслушав мнение участников судебного заседания, суд совещательной комиссии определил удовлетворить данное ходатайство ответчика, предоставить ему для ознакомления. Пожалуйста, вы имеете право ознакомиться с материалами дела посредством фотосъемки. Хорошо. Скажите, пожалуйста, имеются ли еще какие-либо ходатайства участников судебного заседания? Нет, можно передать секретарь? В письменном виде. Да, хорошо, пожалуйста. Секретарь передачи. Ходатайств не имеется, тогда переходим к рассмотрению дела и оглашается исковое заявление. Значит, согласно заявлению, следует, что прокуратура Дятловского района обратилась в суд Хмельничи Дятловского района об оказании помощи по взысканию ущерба с виновных лиц, причиненного предприятию в результате падежа дойной коровы на сумму 1314 рублей 27 копеек. В результате изучения имеющихся материалов служебного расследования, проведенного на предприятии, по данному факту установлено следующее. На молочно-товарной ферме «Уток» суд Хмельничи Дятловского района 1 сентября 2019 года имел место падеж дойной коровы с плодом под инвентарным номером 740460 весом 495 килограммов, стоимостью 1314 рублей 27 копеек. Акт патологоанатомического вскрытия животного не производился, поскольку корова якобы была дорезана ветфельдшером предприятия Антоновичем Я.В. Мясо туши коровы после разделки весом 180 кг было предоставлено на ветеринарно-санитарную экспертизу ветеринарному врачу Новоильянской участковой ветеринарной лечебницы Нагорной ЛПС. В соответствии с актом ветеринарно-санитарной экспертизы мяса номер 100 от 2 сентября 2019 года предоставленное на экспертизу мясо имеет плохое обескровливание, отсутствие характерной реакции на месте зареза, являющихся показателями того, что животное пало или убито во время агонии, наличие запаха, неиспользованного свежему мясу, венозную гиперемию органов, согласно заключению данной экспертизы, мясо говядины признано негодным в пищу и подлежит уничтожению. Из материала проверки следует, что корова пала в результате того, что не смогла самостоятельно расстелиться, теленок в утробе животного умер и начал разлагаться. О том, что животному необходима ветеринарная помощь, бригадир производственной бригады Мисилевич Т.Н. поставила в известность ветфельдшера М.Т. Антоновича 30 августа 2019 года во время вечерней дойки в 20 часов, так как корова вернулась в этот день в 10 часов с пастбища Кровавина. Антонович на протяжении 30-31 августа неоднократно проверял состояние животного, но не принял должных мер по оказанию помощи животному.
не сообщил своевременно о возникшей ситуации главному ветврачу предприятия Афанасьеву, не принял мер по указанию ветврача Пушкина по своевременному убою животного и дальнейшей разделке туши. Указанные обстоятельства подтверждаются материалами служебного расследования, объяснениями главного ветврача предприятия Афанасьева, ветврача Пушкина, бригадира производственной бригады МТФ Буда Васильевич, оператора машинного доения МТФ Буда Бариновой, Кунцевич, Сидорчик, Поросского, а также частично объяснений самого ответчика. В соответствии с пунктом 5 должностной инструкции ветфельдшера МТФ Буда ветеринарный фельдшер несет материальную ответственность при причинении организации ущерба своими действиями или решениями. Согласно пункту 1 статьи 402 Трудового кодекса Республики Беларусь, работники, как правило, несут полную материальную ответственность за ущерб, причиненный по вине нанимателю. На основании изложенного руководствуясь пунктом 1 статьи 402 Трудового кодекса Республики Беларусь, просит взыскать с Антоновича Якова Васильевича в пользу СУК Винники Дятловского района ущерб, причиненный падежом крупного рогатого скота, в размере 1314 рублей 27 копеек. При этом судебное заседание вызвать истца представителя КСУК Винники Дятловского района, ответчика Антоновича Якова Васильевича, свидетелей Афанасьева Ивана Ивановича, Пушкина Александра Сергеевича, Миселевича Татьяну Николаевну, Кунцевич Марину Юрьевну. При этом сообщить о времени месте рассмотрения дела прокуратуры Дятловского района. Скажите, пожалуйста, прокурор поддерживает исковое требование? Да, исковое требование поддерживаем в полном объеме. Представитель истца, пожалуйста, ваше отношение. Поддерживается. Поддерживается в полном объеме. Ответчик, пожалуйста, ваше мнение. Нет. Встаньте, пожалуйста. То есть с исковыми требованиями вы согласны или не согласны? Не согласен. Не согласны с исковыми требованиями. Хорошо, присаживайтесь, пожалуйста. Пожалуйста, выслушаем тогда прокурора Дятловского района. Пожалуйста, по основанию заявленных требований поясните суду. Практически все изложено в самом исковом требовании. Заявление, которое было решено, действительно прокуратура района обратилась с заявлением Сумнича, руководства предприятия, с просьбой оказать помощь, предъявить иск в интересах предприятия ветфельдшеру Антоновичу Якову Васильевичу на сумму 1314 рублей 27 копеек за падеж животного. Были представлены вместе с заявлением прокуратуры района результаты служебного расследования, проведенного на самом предприятии. Изучив все объяснения, должностную инструкцию, прокуратура пришли к выводу, что имеются основания для предъявления иска к Антоновичу, взыскания этой суммы. Полного ущерба от падежа животного. Полагаем, что имеется причинно-следственная связь в причинении ущерба предприятию действиями самого Антоновича, поскольку именно на него, на молочно-товарной ферме Кута, возложено оказание ветеринарной помощи животным. Он был поставлен известно, что такая помощь необходима животному. Ну и на протяжении, по сути дела, двое суток он не принял должных мер по оказанию такой помощи. Полагаю, что в результате этого животное пало. И считаю, что необходимо эту сумму взыскать с ответчика. Хорошо, присаживайтесь, пожалуйста. Представитель истца, поясните, пожалуйста, суду по обстоятельствам дела, что вы можете сказать. 1 числа мне стало известно о том, что на МТФ Буда случился падеж коровы с инвентарным номером 844-60. Было проведено служебное расследование, о котором имеется приказ о формировании комиссии для проведения служебного расследования. Срок расследования был по 20 сентября 2019 года. В ходе расследования служебного было установлено, что ветфельдшер Антонович Яков Васильевич не принял должных мер по расстрелу коровы, а также не сообщил главному врачу предприятия Афанасьеву Ивану Ивановичу со всех лиц, участвующих и упоминающихся
находящихся в объяснительной Антоновича Якова Васильевича были взяты объяснения, которые имеются и приложены к материалам дела. Скажите, пожалуйста, с какого времени в суд Климовича работает Антонович Яков Васильевич? С 30 мая 2018 года. Кем работает, в какой должности? Я слышала. Скажите, его рабочее место? МТ Гута. Что входит в его должностные обязанности? Должностная обязанность фельдфельдшера входит лечение коров по указу его непосредственного руководителя Афанасия Ивана Ивановича. Также он должен организовать разделку туши, несет материальную ответственность. Все строго должностной инструкции. Я думаю, Яков Васильевич от должностной инструкции не отступал ни на шаг. Руководствовался строго ею. Скажите, пожалуйста, значит, вы ходатайствовали, обратились в прокуратуру, чтобы прокуратура в интересах СУП обратилась в суд с иском по взысканию ущерба. Скажите, пожалуйста, какой пункт должностной инструкции, по вашему мнению, нарушен Антоновичем, вследствие чего причинен ущерб вашему предприятию? Он не организовал, не принял меры по расстрелу коровы по указанию Ивана Ивановича Афанасика, а также он должным образом не организовал разделку туши данного животного. Скажите, пожалуйста, у вас имеется должностная инструкция? Нет, Сейчас нет. Возьмите, пожалуйста, секретарь и огласите, пожалуйста, конкретно, исходя из последних его должностной инструкции. Его должностная обязанность, он должен проводить лечение заболевшего скота, следить за выполнением ветеринарных правил при содержании, кормлении и уходе за ними, организовывать, проводить предубойный осмотр животных, организовать ветеринарное клеймение мясных туш и шкур, также патологоанатомическое вскрытие трупов животных, выдавать свидетельства и на отгружаемое мясо и сырье животного происхождения. Также он сообщает в установленном порядке сведения о выявлении заразных болезней среди убойных животных, следит за выполнением ветеринарно-санитарных правил. Наверное, что... Суд правильно понимает, вы огласили должностную инструкцию пункта его? Да. Скажите, пожалуйста, тогда огласите конкретно те, которые, по вашему мнению, нарушены Антоновичем. В связи с чем вы полагаете, что ущерб причинен его противоправным действием либо бездействием? Что он нарушил конкретно? Зачитайте, огласите. Ну, я думаю, что проведение лечения заболевшего скота, это и подразумевает то, что он должным образом, пускай даже он не смог бы сам расселить это животное, можно было позвонить главному врачу и сообщить своевременно. Тогда бы это не повлекло таких последствий. Главному врачу также были приняты меры дисциплинарной ответственности, так как он, тоже, я считаю, тоже понес свое наказание и виноват. То, что по графику Ростова животное должно было делиться 9 числа. То есть главный врач в курсе был, что вот 9, но там, не знаю, в этих вопросах не очень сильна, 2 недели до и 2 недели после может делиться животное. То есть Яков Васильевич мог своевременно сообщить главному ветврачу, он бы принял меры, и данной ситуации не случилось. Скажите, пожалуйста, кто-либо еще из работников
суд Квиневичи привлечен к какой-либо ответственности. Заведующий первым. Веселевич Татьяна Николаевна. Так, правильно ли суд понял? Это главный врач и Заведующий первым. Они привлечены к дисциплинарной ответственности в виде чего? Замечание и выговор. Хорошо, приветствую, пожалуйста. Гражданская секретарь. Скажите, пожалуйста, вопрос. Исходя из второго заявления, значит, размер ущерба представлен суммой 1314 рублей 27 копеек. При этом, исходя из материалов, которые были приобщены к исковому заявлению, стоимость животного 740460 составляет 1255 рублей 23 копейки. По журналу инвентаризационной описи, то есть производилась на 1 января. Эта сумма была на 1 января, а уже 1214 это по факту гибели животного. То есть на тот день, Да. на 1 сентября 2019 года. Скажите, пожалуйста, правильно ли суд понимает, значит, был издан приказ о создании комиссии для проведения служебного расследования 2 сентября 2019 года, правильно? Скажите, пожалуйста, в последующем было проведено указанное служебное расследование, правильно? И составлен был акт служебного расследования, правильно? Так, скажите, пожалуйста, в связи с чем, значит, приказ о создании комиссии для проведения служебного расследования издан 2 сентября 2019 года, а акт служебного расследования датируется 30 июля 2019 года. Предоставьте, пожалуйста, для обозрения представителю СЦА, как может, что акт на несколько месяцев раньше, чем сам приказ. По всей видимости, я ошибку допустила. Отпечаток. Да, отпечаток. Скажите, пожалуйста, так все-таки, когда акт служебного расследования? 23.09 получается. Скажите, пожалуйста, участники судебного заседания, может, имеются у кого-либо вопросы к представителю истца? Есть. Пожалуйста. Так. Первый был вопрос. Как это я не провел, скажем так, должные родовспомогательные процессы, если же во время рассела коровы, когда она действительно начала делиться, а именно теленок подошел к выходу из родовых путей, были предприняты меры расселить ее вместе с доярками, а также вместе с пастухами. В последующем был вызван врач-гинеколог. Какого числа это все происходило? Это произошло 1 числа. 1 числа. Ведь с 30 по 31 на самом деле корова не телилась. И то, что говорится в иске, что она пришла окровавленная, это, я считаю, что это ложь, потому что она не была Одну окровавленная. секундочку. Яков Васильевич. Извините, я в этом первый раз, так что мне Суд вам разъясняет, значит, коли вы задаете вопрос, вы задавайте вот вопросительное предложение, спрашиваете, а вам обязательно, в обязательном порядке будет предоставлена возможность высказать свою позицию в судебном заседании. Хорошо? Хорошо. Также еще один вопрос. Почему врач-гинеколог не
предпринял вместе с санитаром никаких действий по убою животного? Ну, на первый вопрос я думаю, что ответчик отрицает, что это ложь, раз корова пришла окровавленная. В материалах дела имеются показания Бариновой Екатерины, если я не ошибаюсь, ее объяснение о том, что она, это именно она сказала Васильевич Татьяне Николаевне, что корова пришла с поля, с пастбища окровавленная. То есть начался уже рассел. По всем признакам, как они выяснили, походило на то, что корова начинает тереться. Так. А второй вопрос был задан про санитара. Ну, я думаю, что применим меры дисциплинарного наказания к санитару, так как... Тогда еще у меня один вопрос. Почему в материалах, скажем так, искового заявления указано, что врач-гинеколог дал мне приказ прирезать животное, если же в газете СБ, государственной, напоминаю, газете, указано, что он мне сказал сделать укол от преждевременной смерти животного. Ну, я так понимаю, что там, по поводу этих всех газет, там вы давали в «Народном репортере», по-моему, на Ютубе, было выложено видео, в котором вы говорили о каком-то там уколе или... Нет. Да. Можете пересмотреть материалы эти, там нет такого. Ну, я думаю, что данное дело не касается того, что писали в газетах. Если вас что-то не устраивает, подавайте на газету в суд. На кого мне подавать в суд? На газету или же на самого Пушкина Александра Сергеевича? Суд вам разъясняет ваше право обратиться за юридической помощью к адвокату. Хорошо. Имеются ли у вас еще какие-либо вопросы представителей суда на данной стадии? Одного только ходатайства. Вопросов пока нет. Вопросов нет, ходатайства есть? Да. Слушаю. Я прошу истребовать материалы служебного расследования. Вы сможете ознакомиться? Ну, они там есть. Хорошо. Хорошо. Ответчик с актом ознакомлен о служебном расследовании, и об этом имеется его подпись. Я просто хочу еще раз посмотреть. Мнение сторон относительно заявленного ходатайства еще раз. Ознакомиться. Вправе, пожалуйста, Яков Васильевич, вы вправе знакомиться с материалами дела и можете не заявлять каждый раз ходатайство об этом. Вы обратитесь, пожалуйста, в канцелярию, к секретарю, учините соответствующее заявление, подпись, и вам предоставят материалы дела для ознакомления. Вы как сторона имеете право. Еще один вопрос появился. Где находился ночной сторож 1 числа, а также в ночь с 31 на 1 Гомон Василий, сторож Вермута? Истребован Сухович. Так, учета рабочего времени. По-моему, Гомон Василий вообще находился в отпуске, если я не ошибаюсь. Тогда кто был на ферме ночным сторожем? И еще один вопрос, почему не присутствовал заведующая, а если же у нее был выходной, тоже воскресенье, кто должен был его заменять? И, естественно, еще один вопрос из вот этих выходных возникает. По контракту у меня стоит выходной день воскресенья. Когда я зачитаю пункт 11.6, выходной день воскресенья. Кто должен был меня заменять? Это была экстренная ситуация, почему я находился без приказа письменного руководителя на рабочем месте. Как я мог приступить к работе, если же у меня стоит официальный выходной? По контракту. Вам за все было выплачено, за ненормированный рабочий график, правильно? Где приказ о том, что я привлекаюсь к работе в выходной день? Правильно ли суд принимает вопрос, есть ли приказ? Есть, да. Нет такого приказа. Есть еще вопросы? Пока что нет. Хорошо. У вас есть вопросы, пожалуйста, Скажите, за что дисциплинарной ответственности главного врача и заведующего фирмы? Ну, бригадир, теперь называется. Бригадир бригады, да. Ну, я так думаю, что Афанасий Иванович, как главный ветврач, несет ответственность за своего непосредственного подчиненного.
На сегодня вы не На готовы. сегодняшний день у меня с собой копии нет. Скажите, получает ли Битфишер доплату за ненормированный рабочий день, да? Имеется такое, да? У меня есть вопрос еще один. Пожалуйста. Еще один вопрос. Почему главный ветеринарный врач не принял никаких действий, а также не принял никаких действий за ведущей фермы, если об этом случившемся было сообщено им лично по телефону? В распечатке я вызовов телефона присылал по данному адресу сюда. Если есть вызовы как главному ветеринарному врачу, так и Татьяне Мисевич Татьяне Николаевне, и с указанием времени разговора. Мисс Татьяна Николаевна находилась на выходных в данное время. И Татьяна Николаевна также, исходя ее объяснительной записки, она также поясняет, что она звонила неоднократно Якову Васильевичу и интересовалась тем, как проходит ростов коров. На что я ей отвечал? Ну, что вы ей отвечали, Яков Васильевич, я не знаю, я не свидетель вашего разговора. Это понятно, но я сейчас не об этом. А главный ветеринарный врач? Главный ветеринарный врач, когда ему было сообщено, об этом тоже есть объяснительная записка его, как только ему сообщили, он сразу же отправил туда врача-гинеколога и санитара. Я не знаю, как это правильно делается, извините, пожалуйста, конечно. Но вы можете посмотреть, во сколько по всем этим приехал врач-гинеколог и санитар? И во сколько было сообщено главному ветеринарному врачу? Еще раз попробуем. Поскольку я сообщил главному ветеринарному врачу о сложившейся ситуации, Вы имеете в виду, исходя из представленной вами распечатки Да. приговоров, пожалуйста, секретарь вам предоставит материалы дела, там они имеются Хорошо. распечатки, посмотрите и сообщите тогда сумму, которую имеете. Первый. 10:48. В 10:48 я позвонил главному ветеринарному врачу, сообщил о том, что мы вместе с доярками не можем расстелить вот эту корову, что упала. На что он мне сказал, что он сейчас занят, и звони Пушкину Александру Сергеевичу. Секундочку, ответьте. 10:48, вы еще дату называете, пожалуйста. 01.10.19 года. Ой, или кстати, сентября. Да, извиняюсь. И получается, во сколько был последний дневной вызов Пушкину, и во сколько прибыли по объяснению доярок. Это у вас вопрос представителя? Да. Задайте себе Я непосредственно. просто, честно говоря, не знаю, как это все делается. Ну, за свидетеля, вот Пушкину этот вопрос зададите главному. У нас сегодня предварительное судебное заседание, поэтому вопрос Свидетели не спрашиваются, мы уточняем мнение сторон, позиции, доводы выслушиваем, а назначится суд разъясняет основное судебное заседание, куда как и вы вправе предоставить, обеспечить явку свидетелей, так и суд будет вызывать свидетелей, и стороны предоставляют свидетелей, когда будут вопросы. Вы вправе будете задавать любые вопросы, касающиеся данного дела, или как участникам судебного заседания, так и свидетелям. Хорошо. Ну тогда вопрос насчет главного ветеринарного врача, почему он не прибыл? Почему? Он не прибыл, да. По-моему, ему не была отправлена повестка. Повестка была... Нет, почему он не прибыл на рабочее место для разрешения данной ситуации? Ну, занят. Он находился в данный момент в ветеринарной
здесь рядышком. Станция. На ветеринарной станции, да. Хорошо, все. Главный ветврач имеет право направить своего подчиненного, он сделал правильно, он направил главным Пушкина Александра Сергеевича, так как он является врачом-гинекологом. Есть еще вопросы? Нет? Нет, пока. Хорошо, тогда выслушаем, пожалуйста, ответчика. Сами, пожалуйста, поясните суду вашу позицию. Я не согласен с данным иском, потому что я считаю, что я сделал все возможное для того, чтобы растереть это животное, а также, чтобы его пытался в одиночку его разобрать. Я при этом сообщил всем, кому в тот момент. Извините, пожалуйста, Яков Васильевич, давайте тогда начнем по порядочку, чтобы не вносить хаос. Хорошо. Начнем, пожалуйста, с самого начала. С какого времени вы работаете в суд клинике? Я работаю с 30 последовательно мая. рассказывайте, пожалуйста, перейдем потом к рассматриваемому случаю. Я работаю с 30 мая 2018 года. Находился на отработке. Изначально у меня было 2 фермы. Это МТФ Пуща и МТФ Бута. Потом уже по пришествию еще одного человека на отработку данного хозяйства меня оставили только МТФ Буту. То есть вы молодой специалист? Именно. Да. Вы что закончили? Вологодский государственный аграрный колледж. Вас распределили в Ильиче, да? Да. Ну, вы вот хотели себе должностную инструкцию увидеть, но вы должны были бы знать свои должностные обязанности. Вы когда пришли на работу, вас ознакомились с ними? Когда я пришел на работу, в отделе кадров царил, можно сказать, хаос. Меня заставляли по незнанию подписывать бумаги, я подписывал, потому что это моя первая работа, и как бы в этом я не особо разбирался. Какие по незнанию у вас бумаги? Например, контракт. Второй экземпляр я так и не получил на руки, хотя расписался за это. Потом позже я узнал о том, что обычно еще подписывают внизу самого первого экземпляра контракта, что второй экземпляр выдан на руки. Но, к счастью, там нет этой подписи. Ну, на настоящий момент вопрос идет конкретно по должностным обязанностям. Знали ли вы, что вы должны как ветфельдшер делать? Как ветфельдшер я должен проводить лечение по указанию ветеринарного врача, потому что я считаю, что вот привести пример на обычную больницу, что медсестра или медбрат не может, не имеет права ставить диагноз за пациента. Ну, медсестра может и нет, а фельдшер на папе лечением людей занимается. Фельдшер также занимается, но... Если приводите примеры, я прошу вас уточнить конкретно вы, знали ли вы свои должностные обязанности? Что вы должны делать на ферме? Ну, может, там, первый месяц, второй, вы уже работаете уже больше года. Знал его полностью. Например, я не был, не знал то, что я должен организовывать разделку туши животных. Ну, а вас знакомились с должностными обязанностями? Это спорный вопрос. Мне просто привезли бумажку подписать и сказали подписывай и вывезли. Ну, вы грамотный человек. Я понимаю. Специальное образование, бумажку подписываете. Извините, пожалуйста, но в то время я не думал, что вообще возможно подобное что-либо. Но исходя, скажем, из вашего даже образования, знали вы, что вообще фельдшер должен делать на ферме? Да. Обычно это осмотреть, полечить. Если что, позвонить своему начальству, если что-то не разбирается. Самое главное все-таки свои обязанности знаете. Без всяких бумажек даже, скажем, как вы выражаетесь, да? Ну и что за ситуация возникла с коровой? Именно эти 3, как вы сами определили, главные должностные обязанности, смотреть, полечить, если не знаю, как сообщить главное. Потому что первые 2 дня с 30 по 31 корова, данная корова, она жевала жвачку. При ректальном исследовании плод находился далеко, то бишь я по плечо на свой рост засовывал руку и мог пощупать только копыта теленка кончиками пальцев. Поэтому я решил то, что эта корова в данный момент еще
не телится. Однако 1 числа, когда я явился на работу, уже было видно, что корова телилась, ну, примерно полночи. Потому что она лежала, и ее уже начало поддувать. Скажите, вот вы 30-го были на работе? Да. Насколько вы явились на ферму? Какой у вас график работы? На тот момент еще не было графика, просто на утреннюю и вечернюю дойку. Обычный как вы? Ну, просто утренняя и вечерняя дойка. Честно говоря, я не помню, насколько тогда было утренняя и вечерняя дойка. Если не расслышала, что вы сказали обычно? На утреннюю и вечернюю дойку. Ну, на утренней дойке вы были? Да. До какого часа она там длится у вас? Честно, не помню. Я не помню на тот момент, до скольки была дойка. Ну, кто вам сообщил, что надо посмотреть? Мне позвонила заведующая фермы на мобильный телефон, когда я ехал вечером на работу, сказала, мол, Яша, посмотри там, пожалуйста, корову на Ленбаревой стороне, возможно, она будет телиться. Ну, почему вот они так решили, если по сроку еще не было необходимости смотреть животное? Ну, она почему вам так сообщила? Потому что, видимо, ей показались какие-то признаки. А вы когда приехали, увидели? Я когда приехал... С Бариновой вы поговорили, да. о нашем супермаркете. Естественно, я приехал, спросил, куда я, переоделся, пошел, осмотрел животное. Осмотрел животное, теленок находился далеко. То бишь, эта корова не собиралась телиться в это время. Я подумал о том, что если она сейчас не телится, но признаки показывает, возможно, под утро появятся признаки того, что она телится. Но вот по материалу проходит, что эта корова самостоятельно вернулась с пастбища, окровавленная, то есть, животное, я так понимаю, уже... Но на самом деле, когда я ее осматривал, она не была уже окровавлена. Либо же она это вытерла, либо же доярки это То есть вам об показалось. этом не сообщили, что... То, что она окровавлена, нет. Мне сообщили только о том, что нужно осмотреть корову, возможно, она будет телиться. Ну, на утро следующего дня. На утро следующего дня я ее осмотрел. Теленок также находился далеко. При этом корова жевала жвачку. Значит, ей, в принципе, ничего не болело, и клиническое состояние у них нормально. То есть вы пришли к выводу, что никаких опасений не имеется? Естественно, если корова жует жвачку, значит... Естественно, об этом никого из руководства. Я позвонил заведующей ферме и сказал, что в данный момент теленок все еще находится далеко. И, пока она вроде как не собирается. А на пастбище ее отправили в руководство? Честно говоря, не помню. Ну и что случилось дальше? Вечером вы ее осматривали? Естественно. И что? Теленок все так же находился далеко. Однако, я не помню, посмотрел, я потом жевал на жвачку или нет. 31 числа. Вот уже под утро уже было видно, что она телится 1 числа. Под утро? Да. Вы во сколько вот появились на работе и это увидели? Я не помню, я приехал на утреннюю дойку. Когда только приехал, вышел из машины, ко мне сразу же подошла доярка в коридоре, пока я шел переодеваться и прочее. Подошла доярка и сказала, что корова лежит, и хвост задрала, и ее поддуло. Я побежал переодеваться, и когда пошел осмотрел, и теленок уже действительно находился близко к проходу. Насколько я помню, вы даже копытцы совали, да? Да, пока вытягивал. Ну так живого плода можно совать? Нет, конечно. Ну что, надо было уже и сразу до Панасику звонить, видимо. Я ей позвонил. У вас только. Я попытался вытянуть самостоятельно, вместе с доярками. У нас не вышло. И когда я позвонил? Ну вот все-таки руководство полагает, что вы не оказали необходимую помощь, поскольку вот двое суток. Пускай тогда руководство укажет, какая необходимая помощь была возможна в этот момент. Помимо того, чтобы сделать попытки родовспоможения и вызвать всех, кого мог в тот момент. Всех, кого телефонные номера у меня были, потому что телефон у меня сменился. Буквально за пару дней до этого. Но тем не менее, главное, вы врачу уж смогли позвонить? Естественно, я звонил, они остались эти номера на себя. Ну вот даже исходя из вашего представленной распечатки, насколько там 11:48, 10:48.
10:48. 10. Но на работу вы появились во сколько? Ну, возможно, на час раньше можно было. Я не знаю, я не помню, честно говоря, во сколько тогда были утренняя дойка и во сколько я был на работе уже. Ну, ты практически... Я только знаю одно, то, что я не звонил. Только на рано. Извиняюсь, пожалуйста, я не звонил до, по-моему, 7 или 8 часов, потому что главный врач в это время не поднимает, у него клонёк. Я только не помню, во сколько времени. Точно. Затем уже... Он выходил себе не поднимал, но вы поднимали ли вы вопрос, кому вы звонили сами? Еще раз объясню, я звонил. Заведующую поставили в известность, что проблема уже возникла. Честно не помню, кому первый позвонил. Появился все-таки врач-гинеколог или нет? Появился, я же за ним съездил. Жива еще была корова? Когда мы приехали с врачом-гинекологом, на ферму с врачом-гинекологом, корова еще была живая. Он осмотрел ее, сказал, что теленок умер. Пожалуйста, уточняющий вопрос. Вы во сколько приехали уже вместе с Пушкиным? Честно говоря, не помню, но это было уже, можно сказать, ближе к вечеру, либо в 3, либо в 4 часа, либо, может, даже в полтретьего, где-то так. Или я в полтретьего только выехал за ним. Я помню то, что до 2 часов, это точно, я пытался до него дозвониться. И еще разговаривал с доярками на эту тему, то, что не могу дозвониться. Никак. Скажите, пожалуйста, когда вы позвонили Афанасьеву в 10:48, еще раз, что он вам ответил? То, что я занят, меня не тревожь, и перезвони Пушкину. Вы перезвонили Пушкину? Да. Что вам ответил Пушкин? Я занят, я гоняю коров на новом комплексе, я тебе наберу, когда закончу. Вы им сообщили, в связи с чем Да. вы их беспокоите? То есть Да. они были в курсе, что нестандартная ситуация? Я сказал то, что корова не может растилиться с дояркой, у нас также это не получается сделать. И они ответили то, что вы сказали, Да. то, что ответили. Так. Пушкин, а почему вы за ним поехали? Потому что у нас предприятие как бы очень сложно с транспортом. Водителю еще надо, может, с водителем договориться, чтобы он тебя завез. Потому что они возят, как они мне объясняли, по графику их рабочих и все. И, как вы пояснили, вместе с Пушкиным на ферму к животному вы вернулись около 15-16, примерно, точно не помню, Да. Вы, значит, что выяснил Пушкин? Я в это время пошел, руководство меня ждал, я пошел отдал накладной, пока они осматривали вместе с санитаром. Я вернулся, они как раз выходили из коровника. И на что Пушкин Александр Сергеевич ответил мне, мол, теленка он не достанет, он мертвый, и если корова выживет, сдавай ее завтра на мясо. Если умрет, разбери. Что было дальше? Затем они потребовали того, чтобы я завелся домой. Это было какое время приблизительно? Вот сразу же после вот этого, того, как он мне сказал. Я помыл руки, пока делал все это. Помыл руки, открыл молочные, чтобы они тоже помыли руки. И сразу же они зашли в кабинет, я зашел за ними. Они мне сказали, мол, типа, поехали домой, но все равно ничего не будем делать. Сколько ориентировочно прошло времени с того момента? Может, минут 5-6, так, не сильно. То есть вы назад отвозили Пушкина из санитара около 16, правильно? Да, возможно, правильно. Не сильно много времени прошло с момента, когда они осмотрели уже. Что было дальше? Ну все, я как-то более воодушевился, что если врач сказал, что он как бы может спокойно прожить до завтра. Для меня, по крайней мере, так показалось. Я уже со спокойной душой поехал на ферму, однако, когда приехал и переоделся, мне сообщила доярка о том, что животное уже мертво. Это было какое время? Вечернее время, начало вечерней дойки. Только начало, еще даже аппаратура только новость. Скажите, конкретно, приблизительно, либо конкретно время, потому что суд не знает, когда дойка начинается. Одну секунду, можно посмотреть фотографию?
В 9 часов, нет. Да, где-то к 9 часам. То есть около 21 часа 1 сентября вам сообщила доярка о том, что животное погибло уже. Да. Что было дальше? Я позвонил Пушкину Александру Сергеевичу, а также Васильевичу Татьяне Николаевне. Пушкин Александр Сергеевич, когда я сказал о том, что корова мертва, сбросил телефон. Васильевич Татьяна Николаевна сказала, мол, позвони Боровскому, пускай берет с ночного сторожа Домана Василия, и идут резать. Затем я позвонил Боровскому, ну, точнее его жене, потому что у него нет телефона, что он приехал на тракторе, но он приехал очень долго, может только через час или через полтора прибыл на ферму. Мы вытянули корову на середину коридора проход. На что Боровский потом сказал, мол, у него болят ноги, я уйду, я понимаю, человек в отпуске, ему это вообще не надо как бы. Он ушел, а в это время, пока я разговаривал с Боровским, ночной сторож ушел, исчез просто. Вы стали искать не совсем. Да, я звонил заведующей ферме дальше, на что она мне отвечала, это, скажем так, я ничего не сделаю, я уже не приеду, решай сам. Скажите, пожалуйста, чем предусмотрена ваша обязанность разделывать животное? Есть ли это ваша должностных обязанностей? Или, может, вас отдельно кто-то приказал, директор, возможно, вас как-то... Нет, не было приказа никакого разделки туши. Исходя из ваших Только должностных обязанностей... в должностных обязанностях я подчиняюсь также за технику. Васильевич Татьяна Николаевна имеет образование за техника. Поэтому я приступил к разделке, однако в одиночку физически не справился с этим. Скажите, пожалуйста, а для чего нужно было разделывать мертвое животное? Потому что в этом предприятии мертвые животные, если мясо еще не испорчено, они также сдаются на мясо вообще. На дятловое булко и потом елью. Еще? Да. Как у суда есть вопросы представителей суда? Скажите, пожалуйста, предусмотрено ли в должностных обязанностях или, может быть, иным локальным нормативно-правовым актом обязанность фельдшера разделывать животное? Нет. А кто должен это делать? Наверное, санитация. Прошу, присаживайтесь. Продолжайте, пожалуйста, что дальше? Затем я, насколько смог, ее попросил, тогда была дочка одной доярки на ферму. Вместе с ней она помогала матери, и вместе с ней мы немного приподняли это животное, чтобы поставить его в положение лежа на спину, дабы было проще разделывать его. Однако впоследствии я слишком долго снимал кожу, верхняя часть кожи с ног до, как сказать, до поясницы. И получилось так, что все уже ушли, и дальше я физически не смог разделать его. Скажите, а кто вам дал указание разделывать мертвое животное? Заведующий фермы. Вечером в том звонке, Да. который уже упомянули, правильно? Потому что только так это животное можно было списать, чтобы ни у кого, скажем так, не было проблем. Если бы ее разделали и сделали мясо, она пошла как привязанная. Продолжайте, пожалуйста, что дальше было? Ну, я остался один, продолжал до тех пор, пока, скажем так, не дошел до той точки, там, где я просто не мог ее перевернуть. Затем немного подождал еще, надеюсь, на то, что придет ночной сторож и мне поможет. Затем уже написал сообщение заведующей фермы, это, по-моему, в 2:30 ночи было, и поехал домой. Написал о том, что я физически в одиночку не справляюсь, и отправляю домой. Животное осталось... А также лежат на коридоре. Так, что было дальше утром? Утром мне позвонили, чуть раньше, чем началась дойка. Затем мне позвонил еще Иван Иванович, сказал то, что
Мы поехали, разделали его, мясо уже было испорчено, мы загрузили эту машину, я попытался это мясо сдать, ну хотя бы проверить, можно ли его еще купить или нет. А затем мы его закопали на скотомобильник. Что стало с органами, головой и прочими остатками от туши, я понятия не имею. Они оставались лежать на проходе. Скажите, пожалуйста, что вам сказали как норовили, когда вы с санитаром привезли? Нет, я привез без санитара. Вы привезли. Да, я привез в одиночку вместе с водителем Валиком. А санитар вам просто помогал разделывать? Да, санитар помогал разделывать и загружать машину. И все. Когда я привез туда, вышла женщина, которая работала там. Она подошла к мясу, потыкала ножом и сказала, то, что она слишком сильно воняет, и такое мясо невозможно будет принять. Затем я позвонил снова главному врачу и также Бельскому Александру Заведовичу, который отвечает за скотомобильник, потому чтобы он открыл нам скотомобильник, чтобы мы могли загрузить туда эту душу. Мы поехали сначала за Бельским Александром, забрали его, поехали на скотомобильник, он нам его открыл, мы положили скотомобильник эту душу, закрыли и уехали. Вопросы к ответчику имеются? Нет вопросов? Скажите, пожалуйста, вы в настоящее время указали, что вы проживаете в Бресте. Да. В связи с чем? То есть вы не работаете уже? Я отстранен на время прохождения медкомиссии. Также в самих суд Клиневичи, именно в квартире, что я там прописан, у меня нет там временной прописки. Я не получал на руки временную прописку, и все на меня платят только на другое имя. Поэтому я решил, что никакой временной прописки у меня нет. Я поехал проходить школу врача в Брест по месту своей регистрации. Я прошел там флюорографа, ЭКГ, анализ крови, мочи и терапевт. Все, что смог сделать по диспансеризации, так как направления на комиссию нет. Хорошо, понятно. Значит, Куда вас направили на комиссию? Они мне говорят, мол, даже письмо прислали, мол, я должен проходить Дятлова, но я не понимаю, как я могу проходить Дятлова, если у меня здесь нет прописки. И у меня все медицинские документы находятся в Бресте. Взяли свои медицинские документы, дело в том, что медицинская карточка не выдается на руки. Оплачивают прохождение комиссии. Я предупредил о том, что я оплачу медкомиссию сам и буду проходить по месту регистрации. Может, сколько вы ее проходите? Мне не вызвали направление, я пошел только по диспансеризации. Только те, которые могут быть выписаны в медкомиссию, основные. Сколько раз проверял? Почти месяц. Я хочу пояснить, что повторное направление на медкомиссию не выдается. И медкомиссия проходится по месту проживания. Вам уведомить вас о регистрации никто не может, так это вы должны сделать сами. Вы должны обратиться в сельский совет Парижский, и они вам выдадут временную регистрацию со своим паспортом. Обратиться туда, это вы должны были сделать, а не за вас в суд Хмелевича. А медкомиссия действительно Якову Васильевичу была оплачена, но своевременно он ее не прошел, так как не хотел. Он так объяснил. Я могу пояснить, не хотел, а в день, когда мне было сообщено о медкомиссии, я еще находился на больничном, а в последующие дни у меня не было возможности добраться с работы до дома вовремя, чтобы попасть в Дятлов. Был организован подвоз работников для прохождения медицинского осмотра. О чем мне не было сообщено. Хорошо, стороны суд разъясняет, что эти вопросы не относятся к рассматриваемому делу, поэтому давайте опустим их. И перейдем непосредственно к рассмотрению данного дела. Скажите, пожалуйста, по существу исковых требований, по существу дела, имеются ли еще вопросы к ответчику, либо, может, у ответчика имеются вопросы? Одну секунду. Правильно. Может, это пока... Вот. Еще один вопрос. Даже если
если по служебному расследованию я признан виновным, почему также эта сумма по корове не распределилась на других виновных лиц? Но я думаю, что это будет решаться в судебном заседании. Хорошо, в связи с вопросом также Антоновича Якова Васильевича, суд уточняет у сторон мнение о том, о необходимости, имеется ли необходимость, как стороны считают мнение о привлечении в качестве соответчиков иных виновных лиц в причинении ущерба при вышеуказанных обстоятельствах в суд не лечит. В частности, спросим у прокурора, пожалуйста. Я полагаю, что на данной стадии нет необходимости привлекать кого-либо соответчиком, поскольку все-таки за оказание медицинской помощи животным на МТФ отвечал непосредственно ответчик, это его должностные обязанности входило. Кроме того, представителям ИСА не представлены в суд приказы о привлечении к дисциплинарной ответственности главного закрепителя, главного врача и бригадира. Ну, то есть неизвестно по каким основаниям, за что они конкретно привлекли их к дисциплинарной ответственности. Исходя вот из объяснений, сейчас предварительно в судебном заседании я не нахожу пока оснований для привлечения к соответчику. Хорошо, а вопрос, когда представители СКА, вы не Антонович привлечен к дисциплинарной ответственности? Нет. Ну, в связи с рассматриваемым случаем. Хорошо, мнение тогда представителей истца. Я тоже считаю, что нет необходимости привлекать пока других лиц. Хорошо, мнение ответчика. Я считаю, что нужно. Тогда, пожалуйста, более развернуто. Я считаю, что нужно привлечь других соответчиков, так как... Кого конкретно? Кого конкретно? А именно заведующую фермой Мисевич Татьяны Николаевны, главного ветеринарного врача Афанасика Ивана Ивановича, врача-гинеколога Пушкина Александра Сергеевича, санитара Марфеля Александра, а также ночного сторожа Романа Василия. Можно вопрос? А ночной сторож каким вообще образом относится к Ночной сторож, насколько я помню, должен сообщать о возникших ситуациях на ферме во время его дежурства, либо же ветеринарному врачу, либо же заведующей фермой. Также он может принимать, оказывать помощь в лечебных мероприятиях, либо же мероприятиях вот такого формата. На тот момент находились на ферме вы. И... Именно. Почему не находился на ферме ночной сторож, еще раз говорю, этот вопрос снова. Почему он не находился на ферме? Почему, извиняюсь, почему на ферме не было сторожа, который должен был там присутствовать? Ну, поддержу, какое отношение имеет. Непосредственно, потому что я не мог, как уже сказано в должностных инструкциях, организовать благодаря этому разделку туши. Так раздел-то тоже уже после падежа имело место. К падежу, к взысканию вот этого суммы, это не имеет. Его не было и также с 31 на 1, потому что корова телилась и не было сообщено об этом никому. Вы же не в курсе, что Корова телилась ночью. Именно ночью теленок подошел к коровым выходам, и именно ночью ее начало уже вздувать. И никому об этом не было сообщено. Вы полагаете, он должен был вам сообщить? Я полагаю, того, что он должен был сообщить либо мне, либо заведующей фермой. Считаете, что это он должен был? Да, я считаю, что это должен делать ночной сторож, так как это его работа. Сообщить о том, что происходит чрезвычайная ситуация на Вам ферме. известно, что именно он должен был эту ночь слушать? Потому что на тот момент существовал только один ночной сторож, это был Василий. Шаломанова Лилия, которая также все еще числилась, насколько я знаю, в составе работников, она не ходила на работу. Очень долго. Очень, больше полгода. Скажите, пожалуйста, что касательно заведующей фермы. На заведующей ферме то, что в случае
в случае возникновения чрезвычайной ситуации она никак не среагировала и не приняла никаких действий. Что касательно главного ветврача? Главный ветеринарный врач, когда я сообщил о чрезвычайной ситуации, сказал, что он занят, и ему, можно сказать, некогда. Обращайся к другому. По-моему, это неправильно. По-моему, он должен был организовать работу либо же своего подчиненного, либо же самого себя. Что касательно ветеринарного врача Пушкина? Ветеринарный врач Пушкин Александр за то, что он после осмотра не предпринял никаких действий, а также не указал санитару на то, что животное нужно прирезать. Либо еще относительно санитара полагается, что он тоже должен быть привлечен в качестве соответчика. Потому что санитар при всей этой ситуации также ничего не сделал. Он просто стоял, наблюдал, а затем потребовал, чтобы была произведена. Что он должен был, по вашему мнению? По моему мнению, он, скажем так, при его опыте и стаже работы в этом предприятии, он должен был увидеть, что этому животному требуется привязка, и должен был сообщить об этом как мне, также и врачу-гинекологу. Вы сами не подозревали, что он уже выпускать Я настолько отличил. Да, это что, человек подчиненный, он выполняет работу техническую, по сути дела. Сказал врач, да, я вижу, да, я прикол. Сделал, сказал, привешь, привезли. Уж не перекладывайте, может, так, уж зачем? На самое низшее звено. Еще тогда вопрос сюда к участникам судебного заседания. Как вы считаете, подготовлено ли дело? Можно ли его уже перейти к рассмотрению по существу в основном судебном заседании, то есть вызывать стороны, истребовать доказательства и так далее, и так далее? Вызывать свидетелей в судебное заседание? Да, я говорю. Нет, прокурора. Я полагаю, что да, поскольку все эти вопросы относятся даже возникающего у самого ответчика, это вопросы со специалистом, который анализ заявлен в качестве свидетелей. Единственное, что вот хотелось бы, чтобы представители СТА приказы о дисциплинарной ответственности представили и должны заинструкции тогда в спец, за что они привлекли дисциплинарной ответственности именно по этому факту. Так я не понимаю. Представители сами возражают. Хорошо, тогда суд выделяется совещательную комнату для внесения соответствующего определения, которое будет приглашено в 12 часов 40 минут. Не надо сейчас после можно. Определение суда Заглавского района. Значит, суд Заглавского района обратился с судовым заявлением к Антоновичу, который просит по основанию части 1 статьи 402 Трудового кодекса Республики Беларусь взыскать с ответчика в пользу СОК Винничи Заглавского района ущерб в сумме 1314 лет 27 копеек. В судебном заседании ответчик Антонович возражает против удовлетворения заявленных требований ходатайствует о привлечении по части судей в качестве соответчика главного ветврача СОК Виннича Афанасика, который, согласно
в хозяйстве непосредственно руководить ветеринарным персоналом, лично участвовать в проведении ветеринарных мероприятий и прочее. Ветеринарного врача Суховича Пушкина, который согласно его должностных обязанностей разрабатывает и осуществляет систему ветеринарно-профилактических мероприятий по предупреждению заболеваний падежа животных, содержащихся на животноводческих фермах и в личном пользовании, проводит лечение заболевшего скота и птиц, следит за выполнением зоогигиенических ветеринарных правил при содержании, кормлении животных и уходе за ними и прочее. Бригадир производственной бригады животноводства Суховича Миселевич Т.Н., она же заведующая фермой Бута, которая осуществляет руководство производственно-хозяйственной деятельностью отделения фермы, согласно ее должностных обязанностей, вместе с ветеринарным персоналом должна принимать участие в осуществлении всех ветеринарно-профилактических мероприятий, обеспечивать выполнение установленных ветеринарно-зоотехнических правил, обеспечивать своевременное приходование полученного приплода, полную сохранность поголовья животных, получение высоких привесов молодняка, также организовывать работу по воспроизводству стада и прочее, а также сторожа Гомона и санитара Мафия. Прокурор, представители истца возражали против удовлетворения данного ходатайства. При этом прокурор, представители истца и ответчик полагают, что данное дело может быть назначено к рассмотрению по существу в установленном порядке. Исходя из указанных обстоятельств, принимая во внимание характер и предмет спорных правоотношений, суд считает необходимым в соответствии с правилами статьи 62 КПК Республики Беларусь привлечь к участию в деле в качестве соответчиков Афанасьева, Пушкина и Миселевича. Суд также считает данное гражданское дело достаточно подготовленным к разбирательству и согласно правилам статьи 265-264 Гражданского процессуального кодекса признает необходимым назначение их рассмотрения в судебном заседании по существу заявленных требований. Таким образом, суд определил привлечь к участию в деле в качестве соответчиков Афанасьева, Пушкина и Миселевича, о чем известить их в установленном порядке. Считать гражданское дело по иску прокурора Дятловского районных интересов Суховича Антоновичу Якову Васильевичу взыскания ущерба подготовленным, назначить его к рассмотрению по существу помещения суда Дятловского района на 10 часов 0 минут 13 ноября 2019 года, о чем уведомить прокурора, стороны по делу свидетелей. Определение является окончательным, а